Представьте себе, вы играете в детские игры, но цена победы – ваша жизнь. На что вы будете готовы ради победы? Какие методы используете, чтобы обыграть соперника? И вспомните ли о фейерплей, будучи в шаге от поражения? Всем привет! Вы на канале про корейскую культуру и корейский язык, с вами Алина. Сегодня мы поговорим про самый популярный на данный момент во всем мире корейский сериал под названием «Игра в кальмара» режиссера Хван Дон Хёка. Что интересно, для США это вообще впервые, когда топ-10 в Netflix возглавил не англоязычный сериал с субтитрами. В основе сегодняшнего обзора лежат интервью с режиссером и главными актерами. Мы без спойлеров разберем с вами, что же создатели сериала вложили в него, какую идею, а также комментарии режиссера и главных актеров. Сериал «Игра в кальмара» снят в жанре антиутопии с играми на выживание, но отличается от большинства подобных картин тем, что действие фильма разворачивается в наше время в реальном мире, что дает возможность поднять актуальные проблемы нашего общества. Сразу хочу предупредить, что рейтинг сериала на Netflix 16+. Фильм содержит множество сцен насилия, поэтому его настоятельно не рекомендуем смотреть детям. Стоит сказать, что режиссер и автор сценария Хван Дон Хёк уже на момент приступления к работе с порталом Netflix обрел славу не только в Корее, но и за ее пределами, благодаря своим предыдущим работам, наиболее известными из которых являются «Башня Намасан», «Суровое испытание» и обладатель огромного множества наград «Мисс Бабуля». Так что эта работа – это не случайно выстреливший шедевр, а результат тяжелого труда и усилий режиссерской и не только работы. Если рассказать об истории создания сериала, то в 2008 году режиссер, находясь в тяжелой ситуации, раздумывал, хотел бы он сам поучаствовать в такой игре, и начал писать этот сценарий. Но когда он показывал этот сценарий кому-то для возможной работы, то говорили, что он очень странный, сложный и жестокий, и что он не зайдет зрителю, поэтому не вышел найти для него ни инвестиций, ни актеров. И он пролежал в ящике его стола 10 лет. А вот спустя 10 лет режиссер увидел, что как бы это ни было грустно, но такая ужасная кровавая история про быстрое обогащение очень подходит современному миру, где уже есть случаи с быстрым обогащением. И когда он снова показал этот сценарий людям, они сказали, что он очень интересен и похож на современный мир, после чего Дон Хёк начал работать с Netflix. Автор не старался специально шокировать зрителей жестокостью или сценами насилия, но они стали естественным результатом соревнования, поэтому, по его мнению, люди не думают, что это очень жестоко, а думают, что это единственный возможный исход событий. Он говорит так о своей работе: «Я хотел бы написать рассказ, который был бы аллегорией или басней о современном капиталистическом обществе, что-то, что изображало бы крайние соревнования, что-то вроде состязания за жизнь. Но я хотел, чтобы в нем использовались персонажи, которых мы все встречаем в реальной жизни. Как игра на выживание, здесь присутствует и жанр развлечения, и человеческая драма. Изображенные игры предельно просты и понятны. Это позволяет зрителям сосредоточиться на персонажах, а не отвлекаться на попытки разобраться в правилах». Актер Ли Джен Джей, играющий главного героя, известен своими ролями злодеев. Вы можете увидеть его в таких популярных фильмах, как «С богами», «Убийство», «Новый мир». Несмотря на то, что актер прекрасно сыграл отчаявшегося, жалкого человека с большими финансовыми трудностями, сам он происходит из обеспеченной семьи, и такая роль была для него нова и непривычна. А вот для модели Хо Йон Джон, сыгравшую северокорейскую перебежчицу, эта работа была первой работой в кино, и она очень боялась, чтобы то, что она нервничает, не повлияло на ее качество. Актер Виан Джун так говорит о причине, по которой «Игра в кальмара» нашла широкий отклик по всему миру. То, что действия происходят среди детских корейских игр, это очень оригинально и шокирующе. И также то, что посреди всего этого хорошо проявляется человеческая алчность и правдоподобно показана человеческая натура, срезонировало со зрителями. Почему фильм имеет такой успех? Как радость и печаль персонажей, так и повествование очень детально изложено, поэтому эти переживания так откликаются в сердцах людей. Режиссер хотел показать столкновение двух мировоззрений. Сану считает, что то, что он смог дойти до этого момента, это потому, что он так много работал и сам является очень выдающимся. Кихун же думает, что то, что мы смогли сюда дойти, это благодаря тем людям, что шли перед нами по мосту. Кихун понимает, что победители есть потому, что есть проигравшие, а Сану считает, что чтобы выиграть, нужно заставить кого-то проиграть. Несмотря на то, что создатели игры подчеркивают, что игра очень демократична и все в ней находятся
находятся в равных условиях, в итоге они вынуждают всех участников попасть в самое трудное положение, из которого невозможно выбраться, и проявлять все самые ужасные черты своего характера. Какая сцена является самой символичной в сериале? Игра в стеклянный мост, где, чтобы выжить, нужно его перейти. Потому что в этой игре невозможно победить, не получив помощь от кого-то. И мы, живя нашей жизни, как бы мы ни думали, что моя выгода и мой успех важны, но тем не менее не способны их достичь без чьей-либо помощи. Поэтому я думаю, что это игра, в которой было больше всего смысла. Главный герой Сон Ки Хун, по словам исполняющего его актера, больше старается что-то сделать вместе, чем уделять внимание победы. Сам Ли Джон Дже считает, что персонажи режиссера Хвана в предыдущих работах были хорошо выражены, поэтому ему хотелось сниматься в этом сериале. А также его привлекла химия в столкновениях между персонажами. На самый интересующий зрителей вопрос о том, будет ли второй сезон, актер ответил, что все без конца об этом спрашивали режиссера в процессе съемок, но режиссер уже вложил всего себя и не уверен, будет ли готов работать над продолжением. Лично от себя хочу добавить, что хотя вначале меня очень шокировала кровавость этого сериала, но потом я нашла его местами очень трогательным. Сам сериал, он заставляет себя сопереживать его героям, почувствовать, почему они так поступают, почему они делают именно такой выбор в их жизни. Хотя он такой вроде бы сюрреалистичный, но от декораций и от костюмов действительно чувствуешь эстетическое удовольствие. Однако веселая музыка во время кровавых сцен насилия, я считаю, что это ужасный художественный прием, не поддерживая его, потому что он стирает грань в сознании между тем, что хорошо и что плохо. И я бы охарактеризовала этот сериал одним словом корейским «хамнихва», что означает, делая что-то плохое или не очень хорошее, прикрываться хорошими целями. Но просмотр этого сериала я нашла для себя полезным, потому что он оставляет много пищи для размышлений. В следующем видео мы расскажем интересные факты про сериал, который вы не знали. Подписывайтесь на наш канал, оставайтесь с нами. Всем аньон!